выехала на рассвет. Конечно, камера не передает этого прекрасного зарева, этого красного, такого огненного красного диска, который сейчас всходит над нашей землей. И это будет происходить постоянно. Это солнце будет подниматься и радоваться, всходить над каждым человеком, над праведным, над грешным, день и ночь. Он будет постоянно, доколе не взойдет утренняя заря, доколе не вернется Иисус за своей славной церковью. А Он обязательно вернется, потому что Он верный Бог, потому что в нем нет ни тени перемен, и то, что Он обещал, Он обязательно исполнит. Но Он уже не придет, как младенец Иисус, Он уже не будет рождаться в яслях, а Он уже будет идти, как царь царей, на облаках славы. И когда Он будет идти, то возтрубит труба Господня. И люди, которые чтили Господа, которые приняли Его в свое сердце, которые, сейчас есть спорный вопрос, которые приняли водное крещение и стали членами церкви, они, вот кто услышит этот зов, кто услышит эту трубу, тот спасется, тот будет восхищен, тот во мгновение ока изменится. Останутся тут вещи, потому что Господь сказал, что даст нам новые одежды. И мы во мгновение ока будем на небесах. Как это прекрасно, как это чудно, когда Господь дает вот это понимание, вот эту радость во Христе. Сейчас еще я вам вот там покажу, красота. И мы ликуем и славим, и мы в Господе имеем будущность и надежду. Вчера прочитала один такой небольшой рассказ, и хочу с вами поделиться, что один человек ходил в церковь. Ходил, и потом через какое-то время его просто не стало. И пастырь, глядя на то, что человека не стало, решил его посетить. И вот когда в один прекрасный вечер он пришел к этому человеку, он застал его дома, и тот сидел у камина и грелся. В ответ, увидев пастыря, он ничего не сказал, он просто кивнул и пригласил сесть к камину. И пастырь молча сел. И вот так они какое-то время сидели молча. Потом пастырь подошел к камину, взял щипцы и отодвинул от общего огня одно бревно. И отсунул его. Оно оставалось в камине, но он отсунул его от общего огня. И в какое-то время, через короткое время, это бревно начало постепенно стало меньше гореть, и потом начало вообще угасать. Пастырь сидел и смотрел, и этот человек тоже. Потом пастырь подошел, взял это бревно и снова кинул в общий огонь. И бревно снова разгорелось. Потом пастырь встал и отправился к двери. Когда он уже выходил из дома, то человек, к которому приходил пастырь, повернулся и сказал: «Пастырь, завтра я приду в церковь». Какое хорошее Евангелие! Какая прекрасная проповедь! За проповедью пастор не сказал ни одного слова, ни одного. Но вот эти его движения, те, которые дал Господь ему сделать, побудило человека вернуться в церковь. Бог нам дал церковь, и в Слове Божьем написано: врата ада не одолеют ее. Когда человек в церкви, он имеет поддержку. Когда человек один, он говорит: да, я внутри себя верю. Очень много есть ловушек сатаны, когда человек один не устоит. Нужно, даже такой стих, да, мы его берем, чтобы выходить замуж или жениться, что нехорошо человеку быть одному. Но вообще нехорошо по жизни человеку быть одному. Очень хорошо, когда у вас есть друзья, а когда друзья так же, как и вы, верующие, когда у
вас единые цели, когда у вас единые мысли, когда один упал, а другой говорит: вставай, мы прорвемся, не бойся, Господь любит тебя. Это намного лучше. Когда мы ходим в церковь, мы питаемся Словом Божьим. Наш внутренний человек, он получает подкрепление, он получает пищу, и он получает силу противостать в день злой. Мы не знаем, когда будет этот день. Вот посмотрите, солнышко так хорошо всходило, а теперь его покрыли темные тучи. И вроде бы как: ой, класс, такой сейчас будет рассвет, а он получился коротким. Да, прекрасным, да, красивым, но на короткое время. Я знаю, что это солнышко снова взойдет, и будет тоже красиво, и будет небо, разукрашенное Господом. Но бывают разные дни. И в эти трудные дни, в эти дни испытаний, как хорошо быть братьям вместе, как хорошо быть сестрам вместе, как хорошо, когда мы идем в церковь, и мы друг друга подкрепляем, говорим свидетельства, радуемся друг другом, подкрепляем тех, которые плачут, и понимаем, что мы нужны друг другу. Поэтому я благословляю вас. Сегодня субботний день, сегодня есть много дома работ, много суеты, но не забудьте в этой суете о Христе. И пусть Он наполнит вас миром и пониманием, что я все могу в укрепляющем Господе, что Господь благословляет всех нас, что Он дает нам силы преодолеть это все. И горы посуды, и горы стирки, и горы уборки, и горы готовки. Господь поможет нам во всем. Если мы Его приглашаем во все сферы нашей жизни, Он наш чудный помощник. Он никогда не оставляет нас и помогает нам. Будьте благословенны Господом, помните, что Господь создал церковь, и врата ада не одолеют ее. Завтра, в день субботний, оставьте какие-то свои заботы и поспешите на свидание к тому, кто вас создал, к тому, кто пролил кровь свою за вас на кресте, чтобы вы имели жизнь, и жизнь с избытком. Будьте благословенны Господом. Аминь.